мой прапрадедушка Сагин Степан Иванович. Он воевал на Ленинградском фронте командиром отделения противотанковой роты. Был награжден медалью за оборону Ленинграда, орденом славы за уничтожение 13 огневых точек противника и дзота в боях за село Глухово 21 января 1944 года, представлен к награждению орденом Красной Звезды. Погиб 25 января 1944 года в боях за освобождение Ленинграда. 27 января 1944 года блокада Ленинграда была снята. Он похоронен в братской могиле в селе Шундрово Волосовского района Ленинградской области.